Доброго дня всем. Давайте глянем, что у нас на сегодня приехало. Приехал вот такой вот Викинг, интересно, с бриксовским мотором. Приехал такой Грюнтек, старичок. Ну, тут уже все, по-моему, даже завели его. Тут сильно, сильно он дымит, и походу, что тут все печально. И ну, новый двигатель сюда ставится, а маковский или бриксовский, и будет ему счастье. Тележка еще в нормальном состоянии, поэтому можно обойтись на да, вот две а вот такой вот еще кондовский тоже кондовская косилочка вот такая алковская вот косилочка вот такая вот легендарная спарта 44 тоже просто блин, бомбическая техника Что еще у нас тут такое интересно вот такое вот китайская сороковая мотокоса ножка и броножка снимаем сцепление что нас еще тут такого интересного есть вот такой вот шах, шахет еще заехал тоже спарта спарта 38 -я. Да. Тоже, тоже классная техника. привет ну и, ну и спарта 25 -я. куда же без нее тоже легендарная и неповторимая да, Купил бы себе Спарту 25. Да. Обалденная техника. Нет. Поэтому как бы есть пополнение сегодня в рядах с работы. Если у вас есть какие-то вопросы с вашей техникой, обращайтесь. Находимся на Петропавловской башевовке, 300 метров от окружной дороги. На связи. Телефон в шапке профиля.